ребят, прилагаю свой вариант крышки багажника или как бы ее ковра багажника, накладки. Вот, собственно говоря. Вот, сделана из ковролина, так сказать, автомобильного с оберлочкой. Прикреплена на пистоны. Как рекомендовал Юрий с форума. То есть, как бы вот в отличие сделана вот такая вот штука, как бы что закрывает замок, чтобы он меньше лязгал процессе так сказать эксплуатации ну собственно говоря вот она сама вот. то есть как бы отсюда понятно как то есть под нее можно там утеплять шумоизолировать эту крышку как хотите но она как бы служит в основном больше как декоративная вещь вот. собственно вот так вот можно без логотипа кому не нравится логотип. Вот так вот. Ну вот, вот, собственно говоря, вот такая вот крышка. Еще раз, как бы снизу вид. Вот. То есть, как бы вот так вот.